Расскажите нам о результатах. Расскажу. Все, флаг бежит. Милиция с нами, но вас с нами. Все. Мы были мы у председателя районного совета Валерия Петровича Сыра Мы объяснили свою позицию, понимая то, что он еще является государственным служащим Украины. Украины. Значит, мы решили это сделать сами. Мы сейчас поменяем флаг, чтобы было ясно, на флаг Донецкой, да, чтобы было видно наша позиция Донецкой Народной Республики. Э, значит, э, сейчас мы постановим э, с вами, будем считать это советом, о том, чтобы все органы власти, все органы власти, в том числе и прокуратура, и милиция, и военкомат, и э, администрация, все подчинялись только Донецкой Народной Республике. Советы Донецкой Народной Республики. Значит, уважаемые э, земляки, <решили> э, в дополнение к сказанному, есть постановление Донецкой Народной Республики о переподчинении всех силовых структур Донецкой Республики. На сегодняшний день все силовые структуры, которые, которые находятся на территории района, переподчинены. Э, тот... <решили> Шпатает, <решили> хватает, хватает. <решили> Это уже оружие есть. самое главное оружие народ. Да, Милиция да, на... да. чем никто не придумал. А Род, не ничего, а, и ничего. не придумал. Если не мы, мы стали да. здесь плечо к плечу, вот а это, это нет, самое главное это оружие. Это один вопрос. Второй вопрос. Чтобы не превращать балаган данное мероприятие, я уже рассказывал вам и повторю. Не будет управлять районом Донецкой Республики один человек. Будет управлять коллегиальный орган. Совет Донецкой Народной Республики. Как он будет выглядеть этот совет? Будем еще э, в процессе корректировать. Но я думаю, будет правильно, если сегодня предложу такой вариант. У нас есть 17 территориальных громад. Мы должны по приезду домой или здесь, или как вы решите, провести сходы граждан. Если у вас уже такие сходы граждан были проведены, занесите суд двор комитета и собрать в этот совет 17 представительных громад. Будет управлять в районе совет 17 территориальных громад. Это будет коллегиальный орган, еще раз повторяю. Поэтому... А где они будут находиться здесь? Ну, по моему помещению здесь надо находиться. Хотим или не хотим, нам должны предоставлять помещение, по большому счету. Это коммунальная власть. Коммунальная власть. здесь будет находиться. Наша власть будет здесь находиться, где и находилась. И все, и бегать никто не будет. Я попрошу. Тех, если есть депутаты сельских советов, если есть э, э, люди, которые могут, э, значит, повлиять на сельский совет, надо нам это а сделать сегодня, завтра. чтобы эти список? Эти и люди. Не надо завтра, сегодня. Не сегодня же, а сейчас. сейчас же. Ждать не, не, не надо, надо борис. Адамасюров из Рожевского. Яо да. Николаев, Новосибирск. А мы Значит. А я, Извините. я, я Извините. да нет, я просто в мясо. Я, я, предлагаю а, знать. Я предлагаю не и разваливать и все эту сейчас структуру. Давайте вы, мы сейчас в общем голосовании ничего не решим. Вы людей знаете, которые голосовали так же, как и вы. Давайте в каждую законно, законно решающую структуру введем самого например, в прокуратуру в один человек должен как бы утром на работу приходит. Сюда должен был человек. Вы должны, например, вот такая активная тройка, должны заниматься в вот, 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 вот. А если мы сейчас начнем ломать, завтра мы не получим ни пенсии, ни Поэтому давайте вот так делать. Назначьте людей. Теперь еще у нас, у нас, у нас поселки организованы за месяц. Официально зарегистрированная есть народная дружина. Давайте в нее запишем всех желающих. Проведем страны. Чтобы мы конкретно уже занимались делами. А дублерах надо обязательно В районе мы определили. По закону. Давайте сейчас возьмем лист бумаги, ручку составим всех, кто сейчас здесь есть, список.